Приветствую всех! Вы зашли на канал Заметки Механика. Приятного просмотра и жду вас снова. А8 D5. Что-то застучало. Давай, запускай, будем слушать. Пропало, да? А заглуши, запусти. Короче, будем разбираться. Сережка боится тут запускать, уже весь лысый стал. Сейчас и борода вывалится. Обсидела уже. Да то, что посидело, это нормально. Да. Хорош. Звук явно в этом районе. И звук такой, как будто там рокер слетел. Тут очень интересное устройство ГБЦ. Я думал, тут клапанные крышки. Снял КВКГшку. И вот только доступ. Короче, тут распредвалы прикручиваются с обратной стороны к постели. Между ними еще есть прокладка. Но стучит вот в этом районе, блин. Я туда эндоскопом пытался попасть. Далеко не заходим. Ничего криминального не видим. Интересно, интересно. Вот, поврежден вал от разваленного рокера. Если пальцем прям вводишь, прям он шершавый. На всем остальном, ну то есть он абсолютно ровный. А здесь видно даже вот не зазубрено от рокера разбитого, и он весь, все углы, сам вал, соответственно весь вал на замену. Все остальные, эта часть все нормальная. А здесь такая хрень. Шкода. На сливной пробочки, иголочки. А эти иголочки, скорее всего, с рокеров. Поэтому мы будем менять рокера. Обычно иголок так много на выпуске, да? Вот. Но я все их прокрутил. Ничего я такого подозрительного не заметил. Вообще пропусков как бы вот нет. История такая, что этому автомобилю я уже менял ГБЦ. Потому что сначала менял распредвал, потом менял ГБЦ. У него рассыпались уже эти на старой ГБЦ рокера. Это уже последний раз. Но дело в том, что на впуске у нас как бы рокера как будто, я не знаю, выкрашиваются. Все причем. Вот. О, хорошо, прям видно четко. Ну, как-то так. Интересно, интересно. Шкоду практически дособирал. Сохнет. Постелька. Передняя крышка. Что интересно, перед этой всей процедурой я посмотрел натяжение цепи. Растяжение цепи. Пробег что-то 140-150 тысяч. Короче, растяжение цепи 2-3 деления, как новая практически цепь. Но, когда я снимал заглушку, я видел вот такое, закрытое было все. Что-то подняло краску именно на лобовине цепи. Интересно. Мы с владельцем думали, что
Мы крышечку меняли вот эту. Она алюминиевая. Может, с нее порошок, покраска слезла? Нет, ни хрена. А слезла оттуда. Интересно. Пока масло не заливаю. Шкив колена у меня должен остаться 4 часа. Потом пуск. Ну, короче, пока она обсохнет, я туда собираю и уже вечером запущу. Да. Вот такие вот дела. 160, сколько? 161 тысяча. Ой. Первый запуск. Мало еще и потарахтел. Че пищит? Че за зумер? Обгорает. А6C6. Видео пишу больше для себя, есть звук. Мое предположение, что впускной коллектор. Ось доставал, выгибал, ну полностью тут не достанешь, не даст телевизор. Короче, записываю звук. И сейчас подкину свой подменный коллектор, послушаю. Потом видео посмотрю, какой звук. Потому что мое предположение, что коллектор в заслонке. Так, поставил свой подменный. Сейчас попробуем запуститься. И послушать. По-моему, то же самое. Где-то еще такое чувство, как будто сифонит. Таки звук был не в коллекторе. Я уже дошел до того, что я берусь за подающую трубку на ТНВД, и вот звук пульсирующий именно с ТНВД, как вот пульсирует ТНВД. Сейчас стоит коллектор клиента. Мой коллектор, который у меня там лежал в загашнике, надо выбросить, он не закрывается. Там, скорее всего, закисли эти. Надо выбросить его, чтобы я его никуда не поставил. И сейчас стоит наш ТНВД. И еще сказал клиент полгода назад, буквально, менял толкатель. Ну, толкатель тут в некоторых местах прям и немножко как бы подклинивает сам этот. Вот он раз пошел, раз не пошел. Набит на ТНВД стакан, тут все текло. Все, поставили наш ТНВД. И сейчас звука постороннего я не слышу. Сейчас останется мне поменять шкивы. Ну еще всю ходовую, но не я перебирал, Колян перебрал всю заднюю ходовую, все соленблоки заменены. Клиент поедет на спот-развал, потом придет время переднюю поменяем. Ну там соленблоки подрамника, что-то еще там. И течи надо еще устранять. Вакуумный насос, как обычно там. Вот это подпискивает, это у нас просевшие шкивы. Шкив протирает, и ремень становится острый, вот эти грани, и ремень подрезает, и он свистит. Интересно, я тут пружины поменял, они заниженные, ибах, да, перед зад. Отвезли на сход-развал. Говорю, нужно всю ходовую отпустить и сделать сход-развал. Вот. Тут никто не делал ничего. Тут я крутил. Вот тут крутили парни, да? Я тоже тут крутил. Это как раз развальные. Но здесь-то никто ничего не крутил. Интересно, за что деньги берут люди? Пружины заниженные. Надо всю подвеску
А, вон там что-то крутилось, да, типа? Хотя, блин, смазали, побрызгали чем-то. А тут вообще не крутилось. Ну, нет следов, да? А интересно, а как они выставили развал? Ну, в принципе, у нас только... Я здесь только крутил. На лодке. Только на лодке крутил вот это. Отпускал лодку, чтобы заправить пружину. Ай, да. Короче, надо на другой сход развал человека. Сказать, чтобы съездил, чтобы отпустили всю ходовую, опустили ее полностью. В среднем положении затянули. Но это на яме надо делать. Нет у меня ямы, нету. Ну вот оно, блин, как бы посветить сюда. О, смещение там. Видно, насколько сместили. Сместили хорошо. Молодцы. Вот, лодки. А другую подвеску, всю ходовую. Ой, ставишь задачу, никто не хочет делать. Было бы я масход-развал, сам бы сделал. Но нету. Блин, какие сиденья тут комфортные вообще. Короче, вот что происходит, когда неправильно сделан развал. Ну, ходовая, поменены пружины и отогнана машина на развал, да? Нормально, 260 на спидометре. Короче, сдаю назад. Задняя передача. И торможу резко. Звук классный, да? Сайлентблоки гуляет, сопротивляет. Даже вперед. Интересно. Короче, хочешь сделать хорошо, сделай это сам. Распустил я всю подвеску. Ну, кроме развальных болтов. Здесь. Тут прям сайлентблоки прям прыгнули. И здесь прям прыгнул сайлентблок, так вырвал. Ну, примерно выставил по амортизаторам среднее положение. Стойкой задавил. Все. Сейчас попробуем прокатиться. Q7 огромная. Поменял я передние диски, задние диски колодки. Масло в заднем редукторе он слил. И вот в задней части. Я тут менял масло в коробке с поддоном. Все сухо, классно, красиво. А вот в задней части мы тогда не поменяли. Сейчас решили поменять. Ну, блин, пробка сливная там находится. Вон. Здесь еще подушка такая крепится. Вот это. Плюс еще кронштейн. Получается сливная вот где-то здесь. Да? А, нет, возле болта, вот здесь. Никак не сольешь, блин. Ой, тоже придумали. Главное, везде можно вот сливная с переднего редуктора. Сзади там подкрылок просто снять и все. А тут, блин, надо вывешивать карабасину. Да. 88, по-моему, тысяч пробега. Ну, с редуктора посвежее масло. Здесь нагрузка больше. Тут потемнее масло. Но сюда масло свое определенное. Вот так это работаем. Q8. Я тут свечи меняю V6. До свечей добраться проблематично. Проводка тут мешает. 100 с чем-то тысяч пробега. Там все в масле. Но вот там под турбиной в масле. Тут стакан, ну вот масло. Все межблочье в масле. Ну уже все высохло, все растаяло. Весна уже. И опять снег пошел. Как у вас там погодка, рассказывайте. Большой, огромный тарамонт. 2-литровый. Замена помпы. Старая помпа. Заклинила. Даже ремешок прорвало. Вот так бывает. Да. Разработчики Кока-Кола, Никола новая форма глагола, Никола чисто русско-тайская школа, Николаша. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Давай фокус. О! Короче, калитка ходит, а вот эта вот часть закисшая здесь. Я не знаю, как ее пока разработать. Калитка ходит, люфтит, а вот эта вот часть как раз куда давить должна. Может, из-за этого еще, кстати, актуатор хреново и работал. О, подгоны, люблю такое. Варенье не клубничное, это с крыжовника. А еще вот какой раритет обалденный, а. Кто знает, что это там? Там изолента. Такая толстая. Обалдеть. О, спасибо, Калюня. Вот у меня в мойке сейчас будет 3 радиатора. Основной, так называемый интеркулер, и радиатор кондиционера. Мойка, в принципе, чистая. Там немножко песочка. Сейчас посмотрим, сколько песка будет по концовке. Так званый интеркулер. На 1.6, на 1.4. Вот тут он подзабит хорошо. Вот у меня даже песок забил, походу, слив. Сейчас мы его сначала душим кипяточком, химией, а потом уже высоким давлением. Йо! Обычный душ. Ух, какая грязька, да? Магия. Магия. Ну вот остался кондейный. Но песочка у меня тут так достаточно много. И это они не сильно были забитые. И еще половина, наверное, песка, потому что мне забивало этот слив, ушло в канализацию. Потом канализацию придется чистить. Так что турбовые моторы раз в 2 года необходимо мыть. Хотя бы раз в 2 года. Ну, можно чуть больше. Все по обстоятельствам. Вот так вот. Плохо, когда в защите отверстие для слива масла. Ее никто не снимает при замене масла. И ломаются болтики. Один высверлил. Не высверлил. Выварил. Тут хотел цепляться обраткой. Зачистил подрамник, зацепился. А вот этот не хочет никак. Туда-сюда, туда-сюда. По чуть-чуть, блин. Вот, по чуть-чуть. Что-то результативно сегодня у меня не очень. Ну, по чуть-чуть выходит. Ни в какую. Высверлил, поставил заклепку резьбовую. Ну, по чуть-чуть. Ну, куда уже? Сколько? Сколько можно пытаться? Я уже вот так вот шайбу наваривал и все остальное. А8 D5. Интересно менять масло в коробке. Полуподрамник, как обычно, снять. Интересно, что у нее дополнительные подушки. Вот раз, два на карабасину. Да. Масло в передний редуктор. Цвет какой шикарный, да? Аж захотелось компотика. Вот это корчестрой. Это выхлоп. Ух! Кулак вылазит. Вот это корчестрой. Вот это да. Вот это интересно. Вадос, привет. Слушай, дружище, есть у меня одна задача, в которой ты мне мог бы, наверное, помочь, если захочешь. У тебя вот там стоит пресс вот этот, помнишь, там подшипники выдавливать или что ты там ими делаешь, блядь? Ну, пресс, короче, твой. А мне надо спрессовать, блядь, одну таблетку, ну, размером примерно как с хоккейную шайбу, блядь. У меня такой есть порошок, мне надо его прессануть.
То есть нужна какая-то труба, блядь, и в эту трубу, соответственно, блядь, ну, по размеру трубы какая-то хуйня, чтобы можно было хорошо надавить этим прессом. Короче, спрессовать и потом выдавить, чтобы таблетка получилась прессованная. Как ты думаешь, ты мне сможешь в этом вопросе помочь? Я бы к тебе приехал, мы бы прессанули эту таблеточку. Очень надо мне, блядь. Где-то какие-то пресса еще искать, блядь, ну, там пиздец какого давления мне, наверное, не надо, твоего пресса бы мне хватило. Просто мне надо эксперимент провести. Можешь ты мне в этом вопросе помочь? Найдется у тебя там, я не знаю, ну, трубу, кусок трубы, я могу привезти кусок трубы, отпилим там, а чем в нее давить? Вот я не знаю, какой там диаметр, блядь, у твоего, блядь, этого вала, блядь, который давит, блядь. Подойдет он, не подойдет, или что-то другое может быть. Ну, короче, вот такая у меня задача. Можешь помочь? Мой пресс. У меня есть такая оправка. Мне точил подписчик. Конусная. Здесь больше диаметра, здесь меньше. Вот ее использовал. Плюс еще дно сделал. Короче, мы прессовали вот такой порошок. Это у нас металл. Просто в порошке. Ну и вот такая шайба получилась. Прям реально шайба. Вот такие вот задачки интересные. Это для того, чтобы потом в тигель опустить и переплавить. Такой эксперимент. Вот такая вот шайбочка.